Siako nowe pamazane, siako nowe dwiżenie inicjos swoje pamazane. Siako nowe dwiżenie inicjos swoje pesne. Siako nowe dwiżenie inicjos swoje slavu. Inaya slava zemля. Inaya slava nebesная. Братья и сестры, слава земное приходит к концу. Другое слава приходит на эту землю. Это слава небесная. Amen. Интеллектуальная слава приходит к концу. Человеческая слава приходит к концу. Аллилуйя! Иная слава земля, земная, иная слава небесная. Пришло время, когда церковь живого Бога начинает и начнет переживать славу небесную, славу небесного царства. О, слава неба! Аллилуйя! Всякая земная слава пускай покарается, пускай уничтожается, пускай уходит. Всякое земное уходит. Написано, что мир уходит. И все то, что наполняет ее. Земля уходит. И все то, что в ней. Иная слава приходит. Слава Нового Иерусалима. Написано, я увидел Новый Иерусалим, пускающий, как невеста, уготовленная к жениху своему. Аминь. Вот эта слава есть, к чему мы двигаемся. Во что мы ходим и в чем мы будем ходить. Слава небесного царства. Слава небесного царства. Она не обыкновенная слава. Она не очередная слава. Это не просто привычная слава. Алло, оживитесь, ободритесь. Иная слава небесная. Иная слава небесная. Иная небесная слава. Мы вступаем в этап небесной славы. Всякая человеческая слава заканчивает свое существование. И слава Господу, что мы живем в это время. Самое интересное время в истории человечества. Самое лучшее время, которое можно жить. Жизнь на земле, как на небесах. Когда исполняются воли Божьей прямо в наших глазах. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя! Аллилуйя! Спасибо за освящение, за времена отрадные. Мы славим, за времена славы. О, мы благодарим Тебе, что купаться мы будем купаться. Не в человеческое или мирское или земное море, но в море неба. Когда мы начинаем ходить вместе с ангелами по бульварам, мы благодарим Тебя, Господь, что Господь люди опять оденутся небесные одежды. И Господь люди увидят, и всякое Господь колено уклонится перед Господом, всякие уста тогда исповедует, что Он Господь. И тогда пойдут семеро, но и десятеро за израильтянином, за жителей Сиона, и скажут, где твой Бог. Покажи нам, как нам его увидеть, потому что красота Господня, о, будет его украшением. Мы благодарим, мы славим за эти новые восхитительные дни, которые Ты поместил нас. Ты чудный, Ты великий, о, Ты великолепный Господь. Ты добрый к нам. Спасибо за жизнь. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Братья и сестры, жизнь отличается от жизни. Всякое жизнь существование, пустое существование приходит к концу. Мы не будем просто жить. Мы будем наслаждаться жизнью. Не будет у нас ни одного скучного дня Божия. Мы вступили в иной мир. Это серьезно. Это серьезные дела, это правда неба. И не будем приходить сюда слушать проповедь. И человеческую мудрость Божьей. Мы будем прямо получать от сердца Бога.
My budem choose over sensa beyene yivo. Hallelujah. Человек будет стоять за платформой и сразу он перестанет существовать по плоти. Он будет подключаться к небесному батарейку. Hallelujah! Подключится к небесному аккумулятору. И начинает заражать весь зал силой с неба. Это то, что будет происходить. Это то, что будет происходить. И, друзья, я не знаю по поводу вас, но я уже живу там. Я уже живу там. Я уже живу там. Хотела заражать вас тоже. Давление, мы не хотим небесную гармонию. Амен. Это о чем пророчество, Смит Виггсворт. Что время приходит, движение будет после его смерти. Первое движение – это восстановление даров Духа Святого в церковь. Когда в каждой деноминации станут верующие крещенные Духом Святым, которые будут говорить на иных языках. После этого движения Духа пойдет другое движение, учительское движение, когда люди будут знать Слово и будут учить Слово веры. Но он говорит, что но после этого придет другое движение. И это движение приветствует Иисуса Христа, подготовит церковь как невесту и принесет Иисуса Христа обратно на землю. И это движение уже будет сочетание того движения Духа и того движения Слова. И тогда люди будут ходить и будут светить как ангелы на земле. Они будут говорить и будут такое впечатление, что опять Евангелие пишется. Потому что мы будем ходящие Евангелие. Yes. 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 Я знаю что-то, друзья. Я знаю, что если я еще не там, я уже около того места. И хочу захватить вас собою. Yes. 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 Нам надо ходить в это помазание. Пускай всякие харизматические искушки придут к концу. Пускай небесные начнутся. Небесные начнутся. Небесные начнутся. Вау! Написано, что ибо дети, сыновья твои будут обучены Господом. Время придет, когда мы будем обучены словом, книгами и всякими тетрадами. Но мы будем обучены самим Богом. Это потрясающее время. Это потрясающее время. Потрясающее время. Ты будешь читать Библию, такое впечатление, что только сейчас пишется. Но пишется теперь не только не в тетради, не в бумаге, не чернилом, но пишется кровью Иисуса в твоем духе. И ты не выучиваешь какие-то слова Божьи, ты течешь. Река его слова, поток его славы будет выходить внутри тебя. Никогда думать, никогда выдумывать, никогда построить, конструировать или построить приложение. Надо просто течь. Yeah! Я бросил вызов. Мой поездка в Латвию бросила меня вызов. Потому что я начал работать. Бог уже надо мной начал работать давно. Я думал, я подожду, подготовлю церковь, сначала пастор. Но когда я там проповедовал, они говорили, мы еще такого не слышали. Вы что, у вас церковь такая? А я еще говорю, да, наша церковь такая, потому что они всегда слышат меня, но еще не совсем. Я говорю, может быть, действительно, мне нужно нашу церковь побыстрее поднять туда. Пускай каждый, пускай они удивляются не только от пастора теперь. Пускай все члены, все украинские пастыря будут ходящие огня Духа Святого. Не только Авраам может быть другом Божьим. Мы с вами призваны быть его друзьями. Мы будем ходить с ним рука об руку по улице Киева.
И если какой-то вызов проявляется в нашей пути, мы станем и скажем, мы стоим на одном месте вместе с Господом, потому что Он создал нас по Его образу. Как Он есть, так мы на этой земле написано. Так как Он есть, так и мы на этой земле. Как Он есть, так и мы на этой земле. А кто Он? Он Бог, Он Господин, Он Владыка. Мы есть Господины. Мы есть Боги маленькие. Мы есть хозяева этой земли. В чем дело? Вот в чем дело. Вот в чем дело. Вот в чем дело. Вот в чем дело. Церковь не будет больше знать и были известны как скучное место. Эти времена проходят. Конечно, есть такие церкви, которые будут скучны до прихода Иисуса. Потому что за бортом они остались. Но те, которые церковь, за которые Иисус придет, это не те, которые опустошили свое масло. Это будет приготовленная церковь, которая держит не только масло в лампе, но лампу горящую. Аминь. Иисус придет только за такую церковь. Церковь, где люди сядут и станут, и возьмут Библию. Ты будешь говорить, откуда они столько знают? Потому что они будут двигаться Божьей мудростью. Мы возьмем один стих из Откровения, прилепим его к Матфею, возьмем Матфея, прилепим к Колоссянам, возьмем Колоссянам, прилепим к Бытие, и это старое Евангелие современного времени. Аминь. Там, где Матфей плюс Бытие, минус Иезекииля, получится Ефесянам. Вот поколение, которые бы ступили. Вот поколение, которые бы ступили. Где мы будем не только решать арифметические задачи, будем математические, духовные, библейские задачи разобраться без проблем. Аминь. Мы будем обучены Господом. Мы будем обучены Господом. Первая книга Царств. Первая книга Царств. 11 глава. С 1 по 10 стихи. Все, о чем я говорил утром, друзья, особенно пастыря и служители, которые здесь, прежде чем вы сможете ходить в этом, то был утром. Вы получили что-нибудь для себя? Прежде чем мы сможем ходить с вами в этом, нам нужна одна характеристика Бога, о чем мы будем говорить сейчас. Нам нужно дерзновение. Нам нужно дерзновение. Аминь. Я хочу говорить о дерзновении лидера. Всякий, кто хочет ходить по стопам Иисуса, вы должны иметь то, что Иисус имел. Чтобы поступать как Бог на этой земле, мы должны знать, как Он поступает. Буду проповедовать на тему дерзновение лидера или отвага лидера. Отвага лидера. Отвага лидера. С 1 по 10 стихи. И пришел Наас, Амонитянин, и осадил Явис Галатский. И сказали все жители Явиса Наасу: заключи с нами союз, и мы будем служить тебе. Я повелеваю это кровотечение у этой сестры прекратиться. Будьте исцелены во имя Иисуса. А также смещение диска, который производит остеохондроз. Будьте исцелены и здоровы во имя Иисуса. 2 стих. И сказал им Наас, Амонитянина: я заключу с вами союз, но с тем, чтобы выколоть у каждого из вас правый глаз
I tem palogit bezchestie na sivo Izraelia. Iskazali jemu stareshine javisa. Daj nam stroku semne. Чтобы послать нам послов во все пределы израильские. И если никто не поможет нам, то мы верим тебе. И пришли послы в Гиву, Саулову, и пересказали слова сии вслух народа. И весь народ поднял вопль и заплакал. И вот пришел Саул позади валов с поля и сказал: что сделалось с народом, что он плачет? И пересказали ему слова жителей Явиса. И сошел Дух Божий на Саула, когда он услышал слова сии. И сильно воспламенился гнев его. И взял он пару валов и рассек их на части и послал во все пределы израильские. Через тех послов, объявляя, что так будет поступлено с валами того, то не пойдет вслед Саула и Самуила. И напал страх Господень на народ, и выступили все, как один человек. Саул осмотрел их в Везеке, и нашлось сынов Израиловых 300 тысяч, и мужей Иудиных 30 тысяч. Вернее, 30 тысяч. И сказали пришедшим послам: так скажите жителям Явиса Галатского: завтра будет к вам помощь, когда обогреет солнце. И пришли послы и объявили жителям Явиса, и они обрадовались. И сказали жители Явиса Наасу: завтра выйдем к вам и поступайте с нами, как вам угодно. До 10 стиха. Я хочу предусловие рассказать вам. Предусловие этой истории такова. Некоторые части Израиля была оккупирована жителями аммонитянами Нааса. Аммонитян пришел и оккупировали Явис Галатский. Это территория Израиля. И они сказали им, это то же самое, потому что они были по соседству. Это то же самое, что Украина и Польша по соседству, и что жители или войска Польши охватили не всю Украину, а западную, допустим, Украину, те, которые ближе к ним. Но это все равно Украина, правда? Аммонитяне осадили Явис Галатский, и, конечно, сказали, чтобы эти стали их рабами, или вступили с ними в союз. Именно то, что не просто будут служить им, как рабы, но они даже говорили им, что не просто служить им, но чтобы выколить глаз. Правый глаз или какой? Правый глаз. Из их не просто служить, но еще ослепить их. Это не только порабощение. Это высшая степень бесчестия. Но теперь начните слушать меня. Это было вступление. Дьявол делает то же самое сегодня. Дьявол знает, что если ему удастся выколить глаз церкви, церковь беспомощна. Потому что глазами ты видишь. Кто-нибудь здесь? Когда церковь, если дьяволу удастся убрать дух откровения из церкви, церковь становится слепой. Слепой. Дьявол сделает все, чтобы остановить поток откровения. Чтобы выколить глаз, правый глаз у церкви живого Бога. Потому что без этого церковь ничего не увидит. Потому что ты не можешь иметь то, что ты не видишь.
Ty nie możesz i ty, kuda тебе не известно. Потому что без откровения свыше народ не обузда. Вот что дьявол делает. Выкалит глаз у церкви. Выкалит глаз у церкви. Выкалит глаз у церкви. Ради того, чтобы прекратить и предотвратить это, Бог помазывает людей в церкви, подобно на Саула, которые будут иметь свежее помазание с неба и пересказывать церкви все время новое, что Бог думает, свежее, который будет колодец, выступить как колодец для церкви. И этим останавливает бесчестие на церковь. Это то, что дьявол делал во время католического правления, когда церковь стала государством, и никому было. Церковь перестала видеть. Разве вы не знаете, что народ Божий, Израиль, это прообраз церкви? И все то, что мы видим в Ветхом Завете, все есть прообраз реальности, но пророческая реальность. Но заметьте себя также, что как только что дьяволу дается выколить глаз какой-то части церкви, Бог побуждает почти в то же самое время, чтобы кто-то поднялся, который сделает реформацию, или который сделает, который принесет свежее откровение, короче, и остановит бесчестие на церковь. И мы есть такие люди. И мы будем сейчас рассматривать на отвага таких лидеров. Богу нужны лидеры таких в его царстве, чтобы движение его силы и славы не прекратило в наше время. Не случайно Иисус сказал, когда вернется Сын Человеческий, найдет ли он веру? Приди, Господи, мы дети Твои отвечаем, что вера будет жить и процветать, по крайней мере, в наше поколение. Для этого нужны людей отваги. Кто-то должен всегда найтись, кто станет проломой. Кто-то всегда должен найтись, кто возьмет быка за рогами. От них зависит от того, отвернется ли бесчестие от Израиля, или бесчестие все-таки придет. Потому что, посмотрите, они же плакали. Что они могли делать? Они просто плакали, но переживали, не знали, что делать. Послали послов, чтобы поможете нам и так далее. И вдруг, посмотрите, что происходит. Саул появился. Никто не знал, что Саул уже был помазан. Вы знаете, что он был помазан тайно. Да? Его помазали тайно. Как всякое время, когда дьявол старается обесчестить, или как мы говорим, обесчестить церковь и поражать церковь в каком-то направлении, Бог для тихари готовит кого-то, помазывая кого-то. Вы здесь? Тихари помазывает своих. Тихаря. Не сухари. Тихаря. 4 стих. Пока народ плакал, Бог помазывал. Сейчас некоторые люди плачут в церкви и говорят, компьютер придет и уничтожит мир. Другой говорит, нет, это уже 3000 год придет, значит, 3000 лет придет, значит, мир придет к концу. Кто-то говорит, что, значит, это конец света. Разные вещи. Умирают помазанники старые по одному. В прошлом году много помазанников по желейку умерли. В этом году еще какие-то умирают. Но Иисус и Бог не будет пойман в сюрпризе. Неожиданность не может быть у Бога. Для Бога нет неожиданности. Он тихоря готовит своего помазанника. Мир еще услышит. И мир еще увидит отвага лидеров. Братья и сестры,
Чтобы мы имели пробуждение и сохранить тишине славы Божьей, нам нужно, чтобы наши глаза остались открытыми. Оба глаза. Потому что Бог говорит, самая большая опасность для верующих – это не дьявол. Самая большая опасность для церкви – это не другие деноминации, не православная церковь. Это невежество. Читай Библию, Бытие до Откровения, ты найдешь, что только это Бог говорит, может истребить церковь. Осия 4:6. Народ мой истреблен будет из-за недостатка знаний, из-за недостатка информации, из-за недостатка откровений, из-за недостатка видения. Если дьяволу удастся остановить поток откровений, чтобы мы перестали видеть свежее и новое с неба, все. Истребляется народ его. Истребляется церковь. Единственная сила, что способна уничтожить церковь, это если мы станем слепыми. Потому что дьявол есть князь тьмы. Он любит царить и царствовать там, где невежество. Тьма – это не физическая темнота, ночью, допустим, и это тоже. Но тьма, по сути дела, это невежество. И дьявол там любит насадить свое царство. Но знание и откровение выгоняет тьму. Вместе с престолом дьявола. Вы не поняли? Поэтому именно это будущий век, который будет, те верующие, которые войдут в это корабль церкви 21 века, будут именно верующими, которые обеспечены светом с неба, которые глаза открыты, чтобы видеть новое, чьи уши отверсты, чтобы слышать. Дух Божий всегда будет говорить. Но только у кого есть ухо, способны его слышать или различать. Дух Божий всегда будет показывать. Но только те, которые имеют прозрение, могут видеть. Поэтому дьявол делает все, чтобы выкопать глаз. Но те люди, которые удержат, это все. Те люди, которые остановят нашествие сатаны. Те люди, которые сохранят остаток для Господа, это люди духа Саула здесь. Это прообраз тех лидеров, которые должны спасать церковь в последнее время. Это мы будем. По крайней мере, мы должны быть в таком числе. Мы не должны позволить быть за бортом. Мы не должны позволить дьяволу выколить наш глаз. Нет, это позор. Чем нужен, всеми средствами, всеми способами, мы должны быть в паузе с Богом. Чтобы знать его состояние. Чтобы быть возле него. И быть обеспечены со всякими свежими с престола Божьей. Вот это будет визитная карточка последней церкви и христиан. Познанием и мудростью мы будем царить в этом мире. 4 стих. И пришли послы Гиву Саулову и пересказали слова сии вслух народа. Люди плачут, люди жалуются. Христиане любят жаловаться слишком много. Там, где вы видите, где христиане жалуются, плачут, рыдают, что-то не хватает. Вы знаете, что дьявол собирается делать? Ослепить. Это то, что убило Израиля в пустыне. Непонимание. Это то, что убило, вы знаете еще, это то, что убило. Если бы Израиль знал, что Бог думает, или хотя бы понимал бы Бога, как Моисей видел и понимал Бога, они бы дошли до земли обетованной. Но непонимание, незнание, невежество истребило их пустыню. А как мы это можем знать? Откуда мы это знаем? Через их ропоты.
Это доказательство духовной слепоты. Слепота, мы же не говорим о физической. Вы же понимаете, да? Когда человек, когда церковь начинает роптать, или плакать, и рыдать, и обвинять других в их бедах, все, слепота пришла. Кто-нибудь слушает меня здесь? Лидеры, вы должны это остановить. Неважно, через кого это придет, или через чего, через какие проблемы. Может быть, через амунитианы, или через финансовые трудности, или через аппаратуры, которые нет, или через любви, которые всегда не хватает. Церковь. Вы знаете, люди ходят от церкви в церковь и говорят, что любовь нет там, в этой церкви, там любви не хватает. Вы знаете, что я с ними согласен. Если ты уходишь из нашей церкви и говоришь, что там нет любви, я согласен. Потому что это правда. Любви не хватает везде. И не только в церкви. И даже в ту церковь, куда ты идешь, там тоже нет любви, не хватает. Поэтому, когда Бог тебе показывает, что любви не хватает где-то, это значит, Бог хочет, чтобы ты обеспечил эту любовь. Но есть ответ. Мы призваны быть ответом. Решение. Не разжигать проблем. А не хватает любви в этой церкви. Ну, слава Богу, класс. Хорошо, что ты выяснил. Откровение получил. Теперь сделай что-нибудь об этом. Написано, что он уже излил свою любовь в твоем сердце. Ты же христианин? Значит, его любовь уже излила в твоем сердце. Так что сделай что-нибудь об этом. Отдай. Люби людей. Они жаловались, что кто-то должен отдать только не я. Вот, а я только замешал, что его не значит. Но если ты жалуешься, вместо того, чтобы восполнить эту любовь, этой нужды, значит, дьявол хочет выкалить твои. Значит, дьявол ослепил тебя. Кто-нибудь здесь? Поэтому амунитианы бывают в разных формах. Кто-то может быть, амунитианы могут прийти из того, что некоторые люди начнут говорить, что гуманитарную помощь не раздают. Какая разница? Значит, тебе пора помогать другим. Когда они плакали, жаловались так, и весь народ поднял вопль и заплакал. 5 стих. Самое главное. Отвага лидера. Дерзновение лидера. Мужество лидера. Это мы остановим войны. Это мы остановим ослепоту в церкви. Что мы должны делать, чтобы движение продолжало в нашей церкви, в нашей церквях, чтобы дьяволу не удалось выколоть нам глаз, то это остановить. Нет. Лидеры полно церквях. 5 стих. И вот пришел Саул позади валов с поля и сказал, что сделало с народом, что он плачет. И пересказали ему слова жителей Явиса. И сошел Дух Божий на Саула. Когда он услышал слова сии, и сильно воспламенился гнев его. Воспламенился гнев его. Сильно. Действительно, когда Бог мне это открыл, теперь я понял, что действительно бывает святой гнев. Святой гнев. Потому что не написано, что он сам просто разгневался. Написано, что сначала Дух Святой зашел на него, а потом произвел в нем этот святой гнев. Вот таких людей, которые нам нужны в это время. Люди, которые позволят себе быть управляемым Духом Святым. Чтобы знать, когда нужно заявить дьяволу, что нет, тебе нет места здесь. Когда им нужно разозлиться и возненавидеть для дьявола. И сказать нет. Вот эти люди остановят дьявола и не позволят ему выколоть глаз.
Wy должны знать, вы должны как люди Божьи, как Божий народ, знать, что есть вещи, которые именно вы призваны остановить. Дух Святой был там всегда. Дух Святой сам не пошел остановить. Максимум, что Дух Святой мог делать, это двигать его. Без человека Дух Святой ничего не сделал уже на земле. Иисус все сделал. Совершил. Поэтому говорится, что Дух Святой зашел на него, и он сильно воспламенился гнев его внутри его. Это значит, он просто возмутился сильно против именно угрозу сатаны, против нашествия дьявола. Братья и сестры, ты не сможешь одержать какие-то конкретные победы и иметь явные результаты в жизни, пока ты не войдешь в это состояние ненависти к греху и к дьяволу. Я раньше думал, что это грех ненавидеть что-то. Но я теперь понял, что действительно это грех что-то возненавидеть. Но это праведность ненавидеть именно греха и дьявола. Потому что написано в Евреям 1:9, что ибо из-за того, что Иисус возлюбил правду, поэтому результаты правды, результаты праведности его, выражение праведности, он возненавидел беззаконие. И поэтому Господь помазал его. Прежде чем ты начинаешь ждать великое откровение и помазание от Господа, тебе надо начинать ненавидеть то, что Бог ненавидит. Только после ты можешь ждать великое откровение и великое помазание для великих дел в это последнее время. Поэтому зададите себе вопрос, что вы ненавидите? Чего вам хочется искоренять сейчас? Задай себе этот вопрос. Что ты ненавидишь? Против чего воспламенивается твой дух? Против чего воспламенивается дух, который в тебе? Дьявол это абстрактно. Конкретно для себя лично. Против чего ты идешь? Грех это абстрактно. Каждый должен знать, что он намерен искоренять. Каждый должен знать, против чего его дух возмущается. Что это, которое я не позволю в моем обществе? Что это, что я не позволю в моем городе? Что это, что я не позволю в своей жизни? Что это, что я не позволю в своем мире? Что это, которое должен быть искоренено доброй жизни либерала, утопляет человека. Уступляет тоже. Либеральная жизнь, как всем, ты не против ничего не выступаешь. Смотри на Иисуса. Всю жизнь выступает против чего-то. Но не против крови и плоти. Потому что Ефесянам 6:12 говорит, что наша брань не против крови и плоти. Ответьте. Против чего твой дух воспламевается? Что ты, до того, как ты покинешь этот мир, должен искоренять? Что ты, до того, как ты покинешь этот мир, должен уничтожить? Какое нашествие дьявола ты должен остановить? Или ты просто существуешь? Или ты просто существуешь? Или ты просто существуешь? И терпишь все? И позволяете дьяволу издеваться над вами? Вот то, что нас хотел делать. Амонитяне хотели делать. Издеваться. Вот это, в этом дьявол получает наслаждение. Издеваться над народом Божьим. Потому что они не могут стать, иметь десновение и отвага возненавидеть зло и полюбить правду. Отвага лидера. Мы не будем слепыми, друзья. Наши глаза открыты. Отвага лидера. Мы не будем слепыми, друзья. Наши глаза открыты, и мы не позволим никому ослепить нас. Слава Богу! Прежде чем даже Иисус сам мог быть помазан, вещи соответствующие, миновала ему это стадию развития. Потому что через это проявляется, воспитывается его личность как характер, как лидер. Отвага его как лидера.
On doji praiti chere tu shkolu. Ne da vesti. E me nok shimuta. No Saul toje bil kak me. No duk swetoi venus de zaiti na nivo shto be atkrike mon blazo na to shto bel. Ne katore va ve jojo diote duk swetoi shto be on sachon na vas. Kak da onu je voas. Ne kudaj da touche. Na das na príncipe o desfia boje wa. Toje Saul, Moise. On ne mok me no vate to stadio, razviti. Na vez na shto onu videl dvuk de day. On parle bilad ni i vos to be drugi. Paita mo onu bilad tava egiptiani. Ne na vis vos talav no treni. Pada mo sta yes to on doji rukaranet. I vos shisne. I vos prezvane. Paita mo pas voli se be razvivat etuni na vitat vag. I met at razvat vago sto be vos na vidi. Tolkat postle tava bok monk ivo piamo da parushit. I da verit pamazane. Kator vivi dit Israel as Egipta. Isto on zelal sami radical nevesh. Saul zelal sami radical nevesh to dojin delal kaj delide. On zna isto me nachodim sav serious no evremia. On zna isto on dojin astanovi da diavola. On zna isto jest on što tani zelae. Pastram lene I besheste pridio na Israel. On udeje wa usa, paitamu on atvaga lidera za kusaisa imenovetom. On pashol, on ve positif, sie yivo reserve. On zelas maximum to što mog pridumat. Slušajte, atvaga lidera eta mušesva I ti do konsa što bi rabota belas delana. Sio što нужна bila delat, ja dožin dela što bi rezultat. Sio što нужна izmenit, ja dožin do konsa I ti prevenusio, no rezultat dožin biti. I bešestie dožina biti ubrana. Zašita dožina priti na serga. I vzial on Paruvalov I rasiok ich na šasti I paslal во все пределы израильские. Шрестек послов, объявляя, что так будет поступлено с валами того, кто не пойдет вслед Саула и Самуила. И напал страх Господень на народ. Они не хотят лишиться своих валов. И выступили все, как один человек. Человек. Люди. Природа у них такая. Любит свое Божье Божье. Он знал, что сдвинут народ. Он знал, он говорит, это крайний шаг. Он был готов уничтожить все валы. Любого человека, кто не пойдет. Лишить ему средства существования. Братья и сестры, и пастыря, слушайте меня. Ваши, которые из вас сидящие здесь сегодня, ваши церкви не будут расти. И не смогут расти. Потому что они не смогут расти. Не будут расти. Не потому что Бог не хочет дать развитие. А потому что они не смогут расти. По какой причине? Из-за вас. Слушайте меня. Действительно, какой аминь. Но не до этого сейчас. Слушайте меня. Вы слушайте меня до конца. Вы здесь со мной? Церковь ваша не будет расти не из-за Бога, но потому что вы слишком хорошие, чтобы иметь отвагу лидера. Слишком осторожны, слишком любите себя. Вместо чтобы любить Иисуса, он спрашивал у Петра, любишь ли ты меня? Во-первых, любишь ли ты меня больше твоим мнением? Во-вторых, любишь ли ты меня больше твою репутацию? В-третьих, любишь ли ты меня больше, чем твоей жизни? Многие из вас не можете отвечать на этот вопрос. Пока ты еще имеешь твое мнение, ты будешь иметь твои результаты. Пока ты еще имеешь твою репутацию, и ты не думаешь, а если я так сделал, меня же не воспримут.
minha gente budu na vida, minha cacaba me pa duma, as tu skaju ya takoi. Se div nizu, que aqui kak veni pod nimao está na ver, veton sarse. Atvaga líder, é da tot líder, atvažni líder, который знает, что делать, и говорит, что я сделаю, он готов делать все и позволяет к святому гневу воспламениться внутри него, чтобы осуществить и выполнить задачу. Я знаю, чего я должен искоренять, я знаю, что я должен, против чего я должен идти. И если нужно толкать людей, чтобы это было сделано, я буду толкать их. Если нужно поднимать весь город на ноги, чтобы это сделано, я это сделаю. Только это зло должно быть искоренено. Саул был пример, именно был человеком, который и Бог выбрал использовать, чтобы учить нас эту истину в Новом Завете. Именно Саула он выбрал. В нем было проявлено это качество. Какой? Он свои собственные валов взял, рассек их в части, куски, не пожалел. Ни себя, ни свои имущества, ни свои силы, ни свое время, ничего своего не пожалел, ни свои деньги. Он разрушил, он уничтожал, он, чтобы донести его мысль, его до людей. И послал людей, он поднял их на ногу, послал по всей стране и говорит, что я не пожалею так же разобраться с любым человеком, таким же образом, кто не пойдет на войну. Именно я лишу вас все то, что он не переживал, что он не будет непопулярным царем. Но без счастья должна быть убрана. Я говорю, без счастья должна быть убрана. И я пришел на такому месту, на такое место, когда я знаю, что будет. Но Украина будет спасена при моей жизни. Что будет, свою лепту мы оставим, чтобы этот мир услышал о том, что Иисус царь. Вы увидите. Но есть которые будут видеть, а есть которые пойдут сделать. А я вам не позволю, вы, которые входят в церковь славы, я вам не позволю смотреть. Это проблема нас, пасторей. Мы позволяем людям выбирать, смотреть. Но тут он не позволит им смотреть просто так. Он говорит, если вы не пойдете со мной, хана вам. Он говорит, что вы лишите свои валов, если вы не пойдете со мной. Ваши валы уйдут. Вы слушайте меня. Вы должны дойти до такого, как лидер, чтобы заплатить любую цену, чтобы народ пошел. И вы, потому что один, потому que ничего не делает. Мало кто один человек может делать. Вы мобилизация народа, мобилизация людей. Вот почему я сказал Василий, Грея София. Чтобы все, кто ходит в центральную церковь, должны иметь служение. Все. От каждый день объявлять, каждый день толкать их туда, пока не дойдет. Но он это сделал мудро. Он демонстрировал свое пожертвование прежде всего. Он не просто сделал указ и начинал бить всем по голове. Люди скажут, мы не пойдем за тобой, ты что ты сделал для этого? Но он сначала разрезал валов своих куска. Потому что некоторые из вас, вы уйдете отсюда, вы начнете бить все по голове, и вы лишите вообще церковь. Вы должны делать это мудрость Божья должна быть у вас. Но делать должна быть сделано в конце концов. Делать должно, вы знаете, к чему вы преследуете, к чему вы идете. Но делать это будет сделано. Цель это будет достигнута. Задача это будет выполнена. Все. Вы со мной? Бог использовал Саула, и, конечно, в результате мы видели, что люди пошли за ним. Правда? Все пошли за ним. Работа была выполнена,
Победа была одержана, и благодаря этой отваге Израиль сохранил глаз, зрение и свет. А зрение – это движение. Ты можешь видеть, куда идти. Но Саул, который Бог использовал здесь, чтобы научить нас эту истину, отвага лидера, со временем потерял отвагу. Ты можешь быть успешным вчера, как лидер, или как пастор, или как кто угодно, и сегодня быть абсолютно бесполезным. Бог все равно найдет другого лидера с отвагой. Поэтому мы с вами не можем позволить себе терять отвагу и дерзновение. Все время, на каждом этапе тебе нужны новые свежие дерзновения. Если ты сдаешь позицию, все, истребление приходит. Потому что народ истребляется, и когда уже глаза нет, когда не достает видения. Давайте я открою 17 главу, но вы увидите сами. 17 глава. 32 по 38. И сказал Давид Саулу: пусть никто не упадет духом из-за него, раб твой пойдет и сразится с этим филистимлянином. И взял и сказал Саул Давиду: не можете идти против этого филистимлянина, чтобы сразиться с ним, ибо ты еще юноша, а он воин от юности своей. Видите? Саул, который наоборот сказал: мы пойдем против амалитяне, целого народа, он пошел против целого народа. Так недавно начало его служение. Теперь говорит, что нет, давай не пойдем, мы не можем. Потерял отвагу. Слушайте, с того времени, как ты теряешь дерзновение в служении и решительностью сделать все, что нужно делать, чтобы иметь результат, ты начнешь двигаться, но в обратном направлении. Только не в плюс, но в минус. Церковь перестанет расти, и все, застой приходит. Кто-нибудь со мной сегодня? Отвага лидера. Посмотри, я его не узнаю. Я его просто не узнаю. Слушай, когда он был никто, решился на такой, а тут, Господи, помилуй нас. Опять, наверное, ждешь, чтобы Дух Святой опять зашел. Ждешь. Чтобы делать того, что ты уже знаешь. Конечно, Дух Святой, естественно, и не пришел. 34 стих. И сказал Давид Саулу: ребенок уже теперь его учит. Раб твой пас овец у отца своего. И когда бывало приходил лев и медведь, и уносил овцу из стада, то я гнался за ним и нападал на него, и отнимал из пасти его. А если он бросался на меня, то я брал его за косми и поражал его, и умерщвлял его. И льва, и медведя убивал раб твой. И с этим филистимлянином необрезанным будет тоже, что с ними. Потому что так поносит воинство Бога живого. И сказал Давид: Господь, который избавлял меня от льва и медведя, избавит меня и от руки филистимлянина этого. И сказал Саул Давиду: иди, и да будет Господь с тобой. Видите, он сдал позицию. 38. И одел Саул Давида в свой одежде, и возложил на голову его медный шлем, и надел на него броню. Все. Передал свою авторитет и свою власть Давиду. Потерял позицию. Несмотря на то, что он знал, что его одежда, и 17-летнему ребенку не пойдет, но он должен выполнить пророческое предназначение Давида. Передать ему власть. Поэтому снял себя. Он не снял солдата или с офицера одежды. Он себя снял. Потому что трона принадлежит и отвага Давида. Теперь отвага Саула получается отвага Давида. Не солдата, помазание должен перейти к нему. Не солдата власть. Не солдата или офицера власть. Но авторитет и власть, который соответствует уровню отваги, который он проявил. Только царский авторитет, царская власть должна перейти к нему. Какой отваги
Desnavenje vi gotovi проявлять служение, определяет масштаб успеха, который вы будете иметь в этом служении вашем. Поэтому Давид не мог получить меньше успеха, меньше власти, меньше авторитета, чем царского. Потому что отвага, которую он проявил, это на уровне кого? Царя. Это то, что определяет духовный авторитет и духовную власть. В духовном мире, сколько ответственности ты готов брать на себе, сколько и определяет, сколько силы и сколько авторитета у тебя будет. Отвага лидера. Отвага лидера. Так что будь смелым, чтобы делать даже новое и необыкновенное. Чтобы придумывать разные способы, даже дикие и сумасшедшие для людей. Но твоя задача должна быть выполнена. Самое главное, что это не должно идти против Божьего слова и принципа. Везде со мной. Когда он потерял отвагу, он потерял трон. У Давида появилась отвага, десновение, он приобрел трон. Друзья, только смелые будут ходить в этой славе, о которой мы говорим. Это должен делать каждый верующий в церкви. Твоя смелость определяет, сколько высвободится силу Божью, чтобы подкрепить твою славу. Потому что если ты не будешь смелый в духе и вере, Бог ничего подтвердит. Верой ты пророчествуешь. Десновением ты молишься за них. Только смелость высвободится все это наследство нашего царства. И смелыми только будет пользоваться ими. Наследие тут для нас много, но только десновение будут находить их. Это как стрелы, кашаны, синава. Кошали, да, меня называют? Колшаны, синава. Он знает, как вытащить их разные. Десновение, отвага, смелость. Лидер это то, что находит правильные стрелы, колшаны и использует, чтобы поражать во время. Это твоя сила. А не там. Но десновение это то, что выпускает их. И выстреливает правильно. Кто-нибудь здесь? Скажите, десновение лидера. Отвага лидера. Это станет моей счастью сегодняшнего дня. Во имя Иисуса. Все, что надо делать, чтобы иметь результат, мы будем делать. Все, что надо делать, чтобы Божья сила исполнилась, мы будем делать. Во имя Иисуса Христа. Мы не будем зрять на репутацию. Не будем советоваться с кровью плотью собственной. Мы не будем бояться за жизнь собственной. Мы выполним Божье намерение в наше время. Аминь. Павел был человек подобного духа. Он говорит, если надо быть греком, я становлюсь греком, чтобы быть греком. Если надо быть евреем, я становлюсь евреем, чтобы приобрести еврея. Если надо быть обрезанным, я становлюсь обрезанным. Если надо быть необрезанным, я становлюсь необрезанным. Потрясающее познание. Потрясающее вдохновение. Потрясающее понимание. Отвага лидера. А в то время, чтобы стать необрезанным, и греком, это то же самое, чтобы стать бомжей. Чтобы приобрести бомжей. Вот мы с вами, люди веры. Сколько из нас готовы это делать? А мы хотим победить мир. Отвага лидера. Некоторые из вас, даже вам стыдно проповедовать в метро или в travail, а вы хотите победить мир. Какой мир? Сиди у себя на квартире и рассказывай себе сказки. Отвага лидера. Смелостью мы копаемся нашим наследием в этом царстве. И в это последнее время именно смелостью выдаст нам право
naslesva. Naslaždenje naslesva. I eto je atvagoj, me atvrащаем всякое бесчестие от церкви и сохраняем посесию. И тогда Бог помазывает нам двойным помазанием больше соотечественников наших. Мы видели, как это работало в случае Саула. Можно читать еще раз. 11 глава, 11-12 стихи. 11-12 стихи. Первое царство. В следующий день Саул разделил народ на 3 отряда, и они проникли в средину стана во время утренней стражи и поразили аммонитян до дневного зноя. Оставшиеся рассеялись, так что не осталось из них двоих вместе. Тогда сказал народ Самуилу: кто говорил, Саулу ли царствовать над нами? Дайте этих людей, и мы умертвим их. Сам народ уже говорит. Кто говорит, что Саул не наш царь? Смотрите сюда. Это Божий принцип. Народ всегда следует за отважным лидером. Его никто не знал. Но как только что он проявил отвагу, без дерзновения ты никого не поведешь за собой. И без дерзновения даже небо не пойдет за тобой. Отвага лидера. Поймите меня, слушайте меня. Отвага, во-первых, требует, чтобы Дух Божий возгорел гнев. Чтобы возгорел гнев, святой гнев в вас против чего-то, что ты хочешь искоронять. Что ты хочешь искоронять. Что ты хочешь искоронять. Против чего ты идешь. В твоем поколении, в твоем городе, в твоей нации. Что это, что не должно существовать там, где ты находишься. Соберись, решись, сделай все. Дерзновение Божие, отвагой лидера, чтобы искоронить это. И то, что надо будет делать, не желая себе это делать. И показывая этим примером людям, и люди тогда пойдут за тобой. И сделай готов делать все. Поднимать только, но задача должна быть выполнена. Поднимите свой голос от Богу. Ибо он вас ненавидел, беззаконие вас любил правду. Второе чувство. Что это, которое ты должен сделать? Какую правду ты должен возлюбить? Если ты, допустим, это алкоголь, ты хочешь искоронять, ты должен возненавидеть алкоголь и возлюбить миссию, призвание помочь из освобождения людей. Если это, допустим, страну ты хочешь спасти, ты должен возненавидеть беззаконие в этом народе и возлюбить эту работу спасения народа. Должен быть двойные чувства. Это тоже как Давид. Как Моисей. Он должен иметь эти двойные чувства, чтобы иметь успех. Он должен возлюбил Израиль и возненавидеть Египет, чтобы мог вывести Египта. Из Египта Израиля. Ты должен определить для себя. Пускай возгревает тебе, воспламенает тебе гнев Божий. Воспламенает тебе гнев против чего ты должен идти. И любовь одновременно к тому, что ты должен сделать. Возвести ваши голоса Богу. Поговорите с Ним. Поговорите с Ним. Решение. Идти до конца. Сделать все, что необходимо делать, чтобы был результат. И если для этого нужно не потерять мою репутацию, если вы еще имеете какую-то репутацию до сих пор, я удивлен. Если мне надо похоронить свое имя ради этого, пускай будет. Свое мнение. Или даже жизнь. Потому что только тот, который ложит свою жизнь ради Христа, приобретает ее. А всякий, кто боится потерять жизнь ради Христа, теряет ее. Поговорите с Ним. Что ради этой цели, Господь, я ставлю все карты. Давайте помолимся.
Linapisa na ukavoni kwa tae mudros pros guys pros. Ibog dayot best problem. Vai ter para próximo nível mudros. Mudros padaitik nasze zadasze. Mudros wypuścić naszą odwagę. Mudros shagat pravedna.